Я хотел бы представить сегодняшних наших участников, представителей финансового сообщества, которые откликнулись на наше приглашение поучаствовать в дискуссии. Это Дмитрий Михайлович Тевелев, глава Госкомиссии с ценной бумаги фондового рынка я так буду. Борис Владиславович Тимонькин, председатель правления Укрсусбанка. Анатолий Иванович Гулей, член, член наблюдательного совета Украинского кредитно-банковского союза, экс-председатель правления Ощенбанка. Юрий Витальевич Еременко, председатель правления банка Старкиевский и член, член совета Ассоциации украинских банков. Юрий Юрий Александрович Блащук, глава наблюдательного совета Платинум банка, а также член, член Совета Ассоциации Украинских банков. Анатолий Михайлович Волок, президент Харьковского банковского союза, а также тоже член Совета Ассоциации Украинских банков. Мы ожидаем через несколько минут, чтобы к нам присоединится первый заместитель главы НБУ Юрий Владимирович Колобов. У нас э, за круглым столом директор Департамента внешнеэкономических связей Национального банка Сергей Викторович Круглик. Также у, у нас в гостях сегодня э, э, Борис, Владимирович, Борис, Борис Владимирович Соболев, глава Координационного совета Украинского кредитно-банковского союза. Антонина Борисовна Поломарчук, член Совета АУП председатель правления Первого Всеукраинского бюро кредитных историй. И, наверное, мы надеемся, к нам еще присоединится Ирина Александровна Заря, президент Ассоциации фондовое партнерство. Традиционно наше мероприятие проводится при поддержке проекта USAID «Развитие финансового сектора развития финансового сектора и еженедельника «Зеркало недели». Регламент нашего сегодняшнего мероприятия, это то, на чем я хотел бы остановиться особо и отдельно, поскольку у нас за столом сегодня собралось довольно внушительное количество очень уважаемых людей, я хотел бы призвать всех участников уважать друг друга и не, не превышать регламент, отведенный на выступление. Регламент сегодня будет достаточно жесткий. На выступления, вот основные выступления отводятся по 5 минут, для того, чтобы у нас немножко больше времени осталось на следующую дискуссию, которую мы надеемся сегодня будет достаточно живой и интересной, а также на, для возможности ответить на вопросы журналистов. Наше сегодняшнее мероприятие планировалось достаточно давно, еще, скажем, несколько недель назад, в тот момент, когда с трибуны Всемирного банка было произнесено, скажем, знаковое заявление о том, что мир стоит на пороге нового этапа продолжительного кризиса, и в связи с этим перед украинской банковской перед мировой финансовой системой, в том числе и, как мы понимаем, перед украинской, стоят достаточно серьезные вызовы и угрозы. Мы пригласили, мы пригласили за этот круглый стол представителей, ведущих представителей финансового сообщества нашего. Но жизнь по ходу тоже начала вносить свои коррективы в этот процесс, и, скажем так, в том числе из уст наших участников сегодняшних потенциальных, в том числе тоже звучали заявления о том, что существуют очень серьезные угрозы перед украинской банковской системой, серьезные вызовы, на которые необходимо искать ответы. Одним из, скажем, главных возмутителей спокойствия был президент ассоциации украинских банков господин Суганяка, который Часінькі э, інтерв'ю і, е, інтерв і прес-релізи, в котором вот цитую дословно ми боягузливо замовчуємо проблеми валютних ризиків, ризики розривають по сроках, валютах, пассивах і активах, і інші гострі проблеми, зокрема, не говоримо про неї поведінку помилки банків на ринку рітей банкінгу. Также звучало заявлення о том, що на ринку особенная особливо група, которая представляет иностранные банки на мірення яких разделение банковской системы на отдельные группы и, возможно, даже, скажем, уничтожение или стирание с лица рынка небольших финансовых учреждений. К сожалению, хотя мы настойчиво приглашали Александра Анатольевича принять участие в нашей сегодняшней дискуссии, он так и не откликнулся на, наш, на наше приглашение. Поэтому первое слово я дам сегодня не ему, а дам представителю Украинского кредитно-банковского союза Борису Владимировичу Соболеву. Борис Владимирович, ну вот мнение Ассоциации Украинских банков, точнее, неправильно я выразился, мнение президента Ассоциации Украинских банков мы уже знаем. Я бы хотел адресовать аналогичный вопрос вам. Как вы оцениваете сегодняшнюю ситуацию банковской системы? Извлекла ли она основные уроки из кризиса двухлетней давности? И не надежна ли она сегодня защищена от тех рисков и вызовов, которые стоят перед ней в будущем? И в чем вы эти вызовы видите? Пожалуйста.